Самое лучшее решение для домов и квартир — это выделить отдельное техническое помещение под все инженерные коммуникации, будь то электричество, коллекторные группы под отопление, водораспределительный узел. В данном случае на квартире на нашей в центре, вот это 220 квадратов, большая квартира, это помещение еще и прачечное, то есть оно будет функциональное. Здесь у нас будет стоять стиральная машина, сушильная машина, небольшая раковина, здесь зона для глажки белья и в то же время все коммуникации в доступе для обслуживания.